Информация из неофициальных источников. Лиза Арзамасова, известная по роли в «Папиных дочках», прервала молчание после скандала, в который вовлечен ее муж, хореограф Илья Авербух. Она опубликовала совместное фото с супругом, подписав его их инициалами. Этот жест заставил задуматься многих. Как часто мы осуждаем, не понимая всей глубины отношений. Недавнее интервью Авербуха у Ксении Собчак вызвало бурю негодования. Фраза о том, что он видел молодую женщину, была воспринята как пошлость. Хотя сам Илья пояснил, что речь шла о зрелости души. Пока друзья Авербуха выступали в его защиту, Лиза молчала, и это молчание было красноречивее слов. Ее пост – послание о том, что семья, доверие, любовь важнее общественного мнения. Подписывайся, чтобы первым узнать все новости.